Из-за чего чаще всего горят современные загородные дома? Из-за ошибок в монтаже электропроводки. Но если говорить о печах и каминах, то самой большой и частой причиной возгораний в загородных домах является в первую очередь неправильно смонтированный потолочно-проходной узел. Или та часть дымохода, которая проходит через горючее перекрытие вашего дома. Это печь.ру, меня зовут Владимир, и сегодня я расскажу вам, как правильно и безопасно смонтировать негорючую проходку в вашем доме. Погнали! Что является секретом правильно смонтированного потолочного или стенового проходного узла? На самом деле два фактора. Первый фактор, он относится к материалам, которые используются для монтажа проходки. Соответственно, если мы говорим о современных материалах, как правило, это основные и наиболее зарекомендовавшие себя. В первую очередь это базальтовая вата, как некоторая основа, которой заполняются дымоходы. Базальтовая вата в среднем выдерживает где-то до 650 градусов нагрев, при котором она не садится, не спекается, не пахнет. И понятное дело, что 650 градусов это достаточно высокая температура, то есть, соответственно, это температура горения дров и даже там горения сажи. То есть, по сути, не выдержать вата может только в случае, если у вас произойдет какое-нибудь форс-мажорное обстоятельство, типа дымоходного пожара. Но, кроме того, базальтовая вата, из-за чего она используется, она обладает хорошими именно теплоизоляционными свойствами. То есть она не проводит тепло на соседние горючие поверхности. Поэтому базальтовая вата — это, конечно же, основа для набивки любого дымохода. Сейчас посмотрим, как у нас себя поведет Rockwell Firebuds. Она выдерживает до 600 градусов. Соответственно, посмотрим, обуглится ли она, потеряет ли свои свойства и плотность. Здесь вот прям происходит такой процесс окалинообразования, и постепенно тепло, оно быстрее передается материалу, и, соответственно, с другой стороны прогревается тоже быстрее. Ну и посмотрим, как это будет изолировать у нас. То есть вот попробуем сейчас погреть вот здесь и замерим температуру. Так, ну здесь у нас, понятное дело, греется. Здесь у нас вот 40-50. Сейчас посмотрим, что у нас с другой стороны. Провелось ли тепло. Ну, кстати, тоже не прогрелось. Тоже температуры нету. То есть все-таки даже вата, получается, несмотря на то, что она спеклась, несмотря на то, что она села в месте своего нагрева, вот, то есть она растрескалась, тем не менее, она за счет толщины тепло не провела. Следующий материал, который используется для монтажа печей и каминов, это вата керамическая. Керамическая вата, она уже в отличие от базальтовой выдерживает значительно большие температуры. Она выдерживает порядка 1200 градусов, но у нее в среднем ниже плотность, и она, как правило, используется на каких-то ответственных небольших участках дымохода. То есть, например, там, где проходка, коробка из основного, получается, негорючего материала, там из силиката кальция, стыкуется с непосредственно деревом. Если мы посмотрим на пример нашего монтажа, который мы делали недавно, мы делали именно так. То есть сначала, получается, монтировали керамическую вату, а уже к ней дополнительно крепили силикат кальция. Посмотрим, как будет на нее действовать прямой нагрев. Собственно, керамическая вата, она выдерживает до 1200 градусов, и она является тем материалом, который, получается, является последней преградой для огня, в случае чего. И, как видите, от нагрева она даже цвет не меняет. То есть не происходит вообще совершенно никакой деформации. Она абсолютно не греет поверхность сзади за ней. Этот материал в том числе используется в качестве изоляции. Внутри дымохода
И он также проложен между силикатом кальция и дерево. С другой стороны, да, конечно же, она не прогрелась. На внешней части уплотнилась немного, но своих физических свойств не потеряла. И, конечно же, силикат кальция — это на сегодняшний день вообще самый главный материал при монтаже печей и каминов. Он обладает уникальными свойствами. Он достаточно плотный, легкий, при этом он обладает минимальной теплопроводностью. То есть даже если нагревать его с одной стороны, с другой стороны у вас вообще не будет абсолютно никакой температуры. Соответственно, за счет этого он чаще всего используется для монтажей каминных коробов, то есть больших конструкций, которые создают конвекцию при работе камина. Но также мы и наша компания в каждом монтаже использует силикат кальция для монтажа проходных узлов. Из них делается основная коробка, каркас, который держит форму всей конструкции, за счет чего этот монтаж может считаться безопасным. В данном случае мы видим суперзол от производителя Scamol, и его основные свойства — это в первую очередь теплоизоляционные. Сейчас я их вам продемонстрирую. Собственно, хорош этот материал тем, что его можно нагревать прямым огнем. То есть вот мы видим, здесь лист темнеет, он меняет свой цвет, но при этом с другой стороны он остается абсолютно холодным. Вот я держу руку, и, соответственно, лист совершенно не прогревается. Сейчас я вам покажу с помощью тепловизора, как это выглядит с одной и вот с другой стороны. То есть вот я грею, за все это время, получается, температура не передалась. И так происходит на протяжении очень долгого времени, поскольку свойства этого материала, они непревзойденные. Так, вот мы видим, получается, точка нагрева, но даже от огня тепло не передается, и максимальное значение, которое он показывает на поверхности, 40 градусов, 30-40 градусов. Хотя мы в течение долгого времени греем одну точку. Показываем вот лист с другой стороны. Вот его температура вообще не отличается от окружающей. Часто в качестве изоляционных материалов, часто в проходках, но в основном на изоляции стен используется минерит или флама. В данном случае толщина 9 мм. Но дело в том, что у этого материала есть важный нюанс. И сейчас я покажу на примере его прямого нагрева. Соответственно, если мы будем нагревать минерит, вот, соответственно, процесс пошел. Видим, да, что он, получается, меняет цвет, но это не критично. Температура минерита с другой стороны, она повышается. В данном случае мы видим отметку 90 градусов, и она постепенно растет. Суть в том, что минерит — это не горючий материал, но он является теплопроводным. И, соответственно, за ним должна быть обязательно воздушная прослойка. Он выдерживает максимум до 500 градусов. Дальше, соответственно, с ним происходит процесс разрушения. Он может потрескаться в том числе. Но там 100-200 градусов, которые обычно за печкой, он выдерживает спокойно. Далее за ним есть воздушная прослойка и другой негорючий материал, который защищает вашу стену. Следующим важным фактором при монтаже любого дымохода является соблюдение противопожарных норм. И мы рассмотрим это на конкретном примере. На данном объекте мы ставили дымоход Шидель Перметр, и у него, скажем так, свои собственные нормы монтажа. Дело в том, что Шидель на российском рынке — это единственный дымоход, который фактически разрешает монтировать проходные узлы по своим собственным достаточно лояльным нормам. То есть, получается, при монтаже дымохода Шидель Перметр в данном случае, получается, при проходе негорючего перекрытия, в котором в качестве изоляционного основного материала использовалась монтажная пена, соответственно, в нашем случае мы соблюдали размер проходного узла
50 на 50 сантиметров. И это полностью безопасный монтаж, поскольку это прописано в правилах монтажа дымохода Шидель Перметр. Все остальные российские дымоходы, они, как правило, требуют монтажа проходки большего размера. То есть вот в данном конкретном случае мы монтировали трубу 130 диаметра. Наша проходка при исполнении ее с отечественным дымоходом, то есть там Феррум, Вулкан, Крафт, любой другой материал, она должна была быть не менее чем 63 на 63 сантиметра. То есть получается 13 сантиметров мы добавляем. Если у вас небольшой дом и часто, например, смонтированы стропила, то сделать такую проходку уже, к сожалению, физически не получится. Так что это очень важный вариант, который нужно учитывать. То есть, например, если вы точно знаете, что будете делать какой-то отечественный дымоход, то нужно закладывать заранее межстропильное расстояние в месте прохода трубы не меньше, чем положенное по нормам, то есть внутренний диаметр трубы плюс 25 сантиметров с каждой стороны, либо, соответственно, монтировать дымоходы, которые позволяют сделать это при меньших нормативах. Или тогда нам придется раскреплять балки, и это может сыграть свою роль в, так скажем, несущей способности потолков вашего дома. Итак, сегодня я вам рассказал и наглядно показал, как правильно смонтировать проходку в загородном доме, в деревянном доме. И я хочу сказать, что различных правил и нюансов монтажей печей, каминов достаточно много, поэтому я рекомендую вам в первую очередь обращаться к специалистам по каминному и печному делу. Можете переходить для этого по ссылке в описании. Кроме того, подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, мы расскажем еще много интересных секретов монтажей печей и каминов. Пока!